Последние минуты пошли. Да. Нет, вообще, конечно, ты снимаешь сейчас, да? Угу. Вот тут еще строится. Справа. Прямо проезд. Тянули уже. Прошли. Такие мы. Аккуратно. Народ не выдерживает, уже раньше времени начинает свои петарды запускать. Аккуратненько. Так, не высовываемся, голова высовывается и все. Вот это вот водный бассейн. Так, ну что, поехали. Ну да, все. У них там какая-то электронная система. Да, они же отрабатывают все взаимодействие. Хоть на этих, как их называется, на фейерверк, на салютах. Ого! Идем там. Перемениться. А эти где сейчас тоже прибегаешь? Или я хотела, но он забыл куртку В машине? в машине. Все, машина уже. Такой ажиотаж на улицах вообще, ты посмотри, народу. Все стали. Хлеба и зрелищ. Что еще нам нужно? Народ в Твиттере, в Фейсбуке ссылку кинул. Кто-то поснимал, как ФСОшники шмонают предпарадные эти машины. То есть они загоняют там перед площадью. Ну, техника, она как идет, останавливается. Они перекрывают и начинают с собаками. Проверяют, обнюхивают. Цирк, конечно. Волосы, небось, шевелятся от ужаса. Ну что, уже все, время-то. Цигель, я говорю, уже 20. Уже должно начаться. Приказа нет. Как это? Что-то они затянули. Чемоданчик не это. Не Поехал, там уже поехал. Не Он распатронили? первый поехал. Так. Хватает угла обзора.
вон там мы снимаем. Фокусируй там было. А там вообще за этим, смотри, там Представляешь, сейчас самолет, который летит, тоже вот в это время, да? Значит, что они наблюдают в этот момент. ну, интересно посмотреть, конечно. Кучки остаются. О, твоя машина. А вот смотришь, Когда выстреливают. Когда выстреливают. кто? Люди напрягают. Там электронная система запуска, ты что? Дергаешь? На кнопочку нажимаешь.
Пошире бы угол.